Надеюсь, свист вам слышен. Доброго вам здравия, доброго вам краба. Покупатель, покупая видеокарточку верхнего ценового сегмента, имеет право требовать на то, чтобы видеокарточка работала идеально во всех режимах. Имеет, гипотетически имеет, и теоретически, и практически. Только сегодня на выдаче компьютера, где видеокарточка верхнего сегмента, это компания Asus 3090 Ti ROG Strix, свистит. А свист это уже рандом. Свист это когда у нас одновременно накладываются условия питания от блока питания, от материнской платы и связываем с видеокарточкой. То есть три компонента наложили и получили рандом. Будет свистеть, не будет свистеть. Бабушка надвое сказала, хз, неизвестно. Здесь посчитан премиумный блок питания, Platinum Superflower, достойная материнская плата и выбрана хорошая видеокарта. И все равно свистим. Про закон Мерфи, про реальность, про жизнь. При конфигурировании компьютера клиенту четко было сказано, что возможен риск свиста дросселей у блока питания, видеокарты, материнской платы. Я отказываюсь подписывать устное или письменное соглашение о том, что я обязуюсь предоставить компьютер без свиста. Клиент согласился, он не понял, что я говорил серьезно, для него это была шутка юмора, как же это может свистеть топовая видеокарта, да сука просто может свистеть, а? В данном компьютере без какого-либо экстрима и криминала свистит видеокарта. Это нормальное, допустимое явление. Свист рандом. Это не гарантийный случай. В нынешней ситуации, когда у нас непонятно что, или спецоперация, или война, компания Asus культурно пошлет своего потребителя в сад. Все в сад. Я уже в сад. В саду. Компания Asus в нынешних условиях не признает гарантийный случай. Инженеры Asus могут модифицированный BIOS предложить клиенту для нивелирования сокращения уровня шума. Это все, что они могут сделать. А так, единственный сервис, который остался у Asus на Бауманке, он посылает, очень красиво посылает. Asus пыталась до начала спецоперации построить в РФ сервисную сеть для прямого взаимодействия с клиентом, как в Европе. Они ее начали реально строить, но, как говорится, 24 февраля все определило. Запущен. Benchmark Miniguide Superposition. И вот это свист дросселей. Видеокарта. Вот она. Питание идет от 3 ос. Каждая коса по 1/8. Блок питания. Вот он. Материнская плата MCI Z690A Pro. В закрытом корпусе свист слышен существенно тише. И я не намерен информировать клиента о том, что его видеокарточка свистит. На этапе конфигурирования и обсуждения конфигурации было предупреждение, и оно было за серьез. То, что клиент решил иначе, что это шутка, это его проблема, это его видение ситуации. Предоплата возвращаться не будет. По поводу клиента, вернее всего, он никогда и не узнает, что видеокарточка может работать иначе. Меньше знаешь, крепче спишь, блажен верующий. Любое государство управляет через манипулирование. Я продавец, покупатель, клиент. Да, я клиентоориентированный сервис и услугу предлагаю, но когда вот такой форс-мажор, есть стороны. Компания Asus не признает в условиях войны, что это гарантийный случай.
она и в условиях-то, в случае с клиентом, то, что он не узнает, я рассуждаю как специалист. Глядите, такой пример. В свое время были электронно-лучевые мониторы, были электронно-лучевые трубки Тринитрон. Апертурные нити удерживали структуру. И эти апертурные нити реально были видны. Если приглядеться, они были видны. И клиенты, покупая мониторы Sony Trinitron, не знали о том, что там есть апертурные нити. И если им не показывать эту нить, то они годами работали. Но вот фокус, если приходил друг и показывал им какой-нибудь крутой монитор, что у них есть нитки апертурные, все, клиенты в истерику входили, приходили с возвратами, с угрозами, меня не предупреждали. Это сказки для слабых. Да, апертурные нити клиенты реально не видели. То же самое свист. Вот этот уровень работы, если клиента не информируют, что можно по-другому, он примет за реальность. Это управление сознанием и нашей реальностью. В моей практике много видеокарт свистящих попадалось. Ранее очень много было видеокарт от Гигабайта старшей линейки Aorus. Это не логично. И что логично, младшей линейки WinForce. С WinForce все понятно, цена-качество все соответствует. А вот Аурусы и свистят. У меня был случай, когда папа-моряк покупал своему сыну, подростку, компьютер. Папа был в плавании, а мама тратила деньги. Сын сам все заказывал. Заказана была старшая видеокарточка 2080 Aorus. И эта сука свистела для меня очень сильно. Вот то, что сегодня на выдаче, это тихоня. Глядите, здесь у нас идет видеокарточка Asus. В последнее время свист у Strix становится все чаще. Да, я за последние где-то года полтора ни одного свистящего Ауруса не видел. Но вот это уже третий Strix. Были 3080 Ti. То есть все познается в сравнении. Я не говорю, что именно эта модель свистящая, ни в коем случае. Просто есть предрасположенность, к сожалению, она есть. Инженеры Asus ранее писали, после того, как вам отправляли инфофайл по конфигурации, какая у вас мать, ревизия матери, материнская плата, блок питания, его ревизия, они писали вам BIOS под вашу видеокарточку. Этот BIOS сокращал уровень свиста. А как сейчас, я хз, у нас войны нету, у нас спецоперация. Будут они писать, не будут, Asus постепенно